Очень важно помнить, с чего ты начинал. Всегда помни об этом, особенно когда жизнь летит ко всем чертям. А в жизни постоянно что-то идет наперекосяк. На каждом углу тебя освистывают, ты переносишь серьезную травму, сталкиваешься с людьми, что списывают тебя со счетов со словами «у тебя ничего не получится». Я напоминаю себе о тех трудностях, которые преодолел. Ты должен держать это здесь, в своем сердце. Это будет мотивировать тебя.